Кризис будет, на мой взгляд. Мы можем пытаться обмануть друг друга. Он системно он наступит просто-напросто. Ну как? Вот, вот сейчас будет, наконец-то весна наступила. Да, он затяжная, да, она наступила. Кризис наступит. А как очередной сезон? Наступит. Я не а пророк. Это... Маратона говорит, ты как пророк начинаешь говорить. Я говорю, я не, не, не пророк, я знаю. Это вообще даже выше пророка. Он должен быть. Почему? Кто-то сказал... А. Денежная масса увеличилась в 40 раз. Это факт. Рублевая масса увеличилась в 26 раз. Это факт. А то, чего увеличивается да, в в вот, выпуск вот, всего, всего что угодно, теряет цену, называется инфляция. Это проблема? Давайте сейчас полтора обсудим. К чему приведет увеличение денежной массы. А нельзя не увеличивать. То есть Финансировать производство не финансировать производство нельзя, катастрофа, и не перекриптовать того банкрота, физического лица тоже нельзя. Иначе тоже мы все пострадаем, правда? На эту тему тоже можно поговорить. Я не знаю, вряд ли мы э, решение найдем, потому что решение даже Владимир Путин не знает. Надеемся, надеемся, кризис в какой-то мере для кого-то и возможность да? роста, в то время там можно и оборудование дешевле купить, да, да. и что-то другое. Там, и подняться мере. на этом. Очень и много и таких примеров. И санитар леса, поляну почистит от да. Это прошу нет, можно... Однозначно кризис это возможности. Поговорить, Я да. прошу прощения, можно было поговорить, вот, например, про ремперскую пропаганду, про недвижимость? Мое глубочайшее убеждение, недвижимость это самая прямая, то есть не даже не покрыта финансовой Цена на недвижимость держится только на ипотеке. Останови ипотеку, цена будет вот где-то там. Мы должны готовиться к этому.